Мне пришлось немного выпасть из жизни YouTube, и в этом видео я расскажу вам почему. Всем привет! Вы на канале Beauty Ксю, и с вами Ксения Завизион. Сейчас расскажу я вам, как сильно мы переболели, и поделюсь некоторыми методами лечения бронхита. Поэтому, если вам интересно, если эта тема для вас актуальна, то смотрите это видео до конца, потому что информация очень важная и полезная. Итак, рассказываю немного подробнее. У нас вот в течение, наверное, последнего месяца переболела вся семья, кроме мужа. Сначала заболел старший Мишаня, потом Ванюша, и потом я тоже что-то попыталась подхватить. Это у нас в Украине сейчас такой вирус ходит, не знаю, как в других странах, но в Украине каждый второй ребенок болеет вот таким вот вирусом. То есть он начинается с температуры 37,3, эта температура где-то длится 1-2 дня, затем немного краснеет горло, где-то, наверное, на следующий день, потом еще через день появляется кашель, и кашель сразу такой, как будто бы, ну я не знаю, прокуренный и пропитый мужик кашляет. Вот знаете, я иногда слушала, как дети кашляют, реально, вот ты вообще не скажешь, что это ребенок. То есть кашель очень громкий, и он аж, знаете, вот такое впечатление, как будто бы аж из живота выходит. То есть вот такой вот страшный кашель. Ваню, наверное, просто очень хорошо усыпляет мой голос и действует на него как снотворное, потому что он решил поспать. Но мне он нужен будет для того, чтобы показать на нем приемчики разные. Так вот, начинается вот этот жесткий, жуткий кашель, и вот, наверное, на третий день, когда появляется кашель, и очень сильно возрастает температура до 39-39,5, иногда почти до 40 градусов. Эта температура очень плохо сбивается, потом где-то еще через день облаживает полностью горло, и вот симптомы у всех очень похожи и очень одинаковые. То есть если вдруг вы заметите у своих деток или у себя, что появилась небольшая температура и появляется вот такой вот лающий кашель, то начинайте не медлить и сразу лечите деток, потому что вот этот вирус, он где-то 5-7 дней держится, вот, и чаще всего после него, как последствие, получается бронхит. Вот я наконец-то пришла к этой теме, бронхит. То есть Мише повезло, он не подхватил бронхит после этого вируса, а Ванюше повезло не очень. И кашляет он до сих пор, но скажу вам, что есть методы, которые помогают убрать этот кашель намного быстрее, чем просто вот ничего не делать. Я, конечно, в некоторых случаях даю детям антибиотик, когда совершенно все плохо, хотя я противник этого, но если все проблемы, все ситуации можно решить более лояльными методами, то я лучше сделаю так. И сейчас я вам дам некоторые рекомендации. Здесь я говорю, что я не врач, я не доктор. Эта информация, не обязательно ее вот прям принимать и делать все так, как я говорю, но вы можете просто прислушаться. И я думаю, что многие мамочки знают эти все методы и тоже как бы их используют при лечении бронхита. Вот. Но вообще у меня как бы стаж мамы довольно-таки большой, уже 15 лет, и как бы всех деток я одинаково лечу. Итак, если у детей появляется сильный кашель, что мы делаем? Первое, это вот у меня тоже остатки. Первое, мы обязательно, чем чаще, тем лучше проветриваем комнату и делаем влажную уборку. Один раз в сутки, пока дети болели, я делала влажную уборку с настоем марганцовки. То есть я брала немного марганцовки, делала такой легенький, очень легенький розовый раствор, вытирала с помощью вот этого раствора пыль, протирала пол и затем проветривала комнату где-то 30 минут. Так я делала один раз в день, остальные разы я просто проветривала вот постоянно помещение, в котором находятся дети. Кстати, еще мы разбили ртутный градусник. Если кому-то интересно, могу записать на эту тему видео. Расскажу вам, как мы это все убирали, потому что у нас не было возможности вызвать специальную службу. То есть мы убрали все сами. Так, давайте дальше. Второе. Опять же, очень важно теплое питье.
Знаете, я когда была молодая, почему-то мне все время была так лень греть Мише там или молочко, или сок, и я, ну так думаю, ну теплое питье, ну что, ну нормальное, вроде бы оно теплое, нет, обязательно нужно все подогревать, чтобы и горлу было приятно, и вот это именно теплое питье, оно немного облегчает кашель. Я на протяжении всей болезни деток варила им липу с малиной. Это вот такие компотики. И отпаивала их теплым молоком с медом и со сливочным маслом. Очень хорошо молочко с медом и с маслом помогает отхаркивать вот эту всю слизь, мокроту. И очень хорошо вот так вот масло это обволакивает горлышко, то есть уменьшаются боли. Вот, поэтому, если есть еще, кстати, масло какао, например, то вместо сливочного масла можно использовать масло какао. Конечно, вкус не очень приятный, дети не очень любят молоко с масла какао или просто со сливочным маслом, но это действительно очень полезно и очень действует. Кто меня тут перебивает? Так, далее нам назначили, когда у Вани появился бронхит, какие-то дорогущие микстуры отхаркивающие. Я же, в свою очередь, всегда склоняюсь к более бюджетным средствам, потому что они бывают, ну, может быть, не всегда, но чаще более эффективными. Это что касается именно кашля. Например, та же Алтейка, да, которую можно деткам принимать даже с самого маленького возраста, потому что, например, все мое детство других лекарств не было, и Алтейка очень прекрасно помогала убрать кашель и бронхи очистить и все такое. Что такое? Ванюш, потерпи, пожалуйста. Сейчас мы сделаем массажик и будешь мультик смотреть. Вот, поэтому главное, чтобы микстура была более натуральной и чтобы она была отхаркивающая. Далее. Если именно уже бронхит, да, если слизь собирается в легких, то несколько дней, 3 хотя бы дня нужно давать антигистаминное, потому что во время бронхита образуется в легких небольшой отек, и именно вот этот отек, он задерживает выделение мокроты. И даже вот если 3 дня подавать антигистаминное ребенку, вы заметите, насколько легче ему будет переносить этот тяжелый кашель, и он будет и спокойнее спать. То есть вот в этом плане, вот здесь, когда бронхит, то я никогда не против антигистаминных. Мы даем либо Эриус, либо Эдем. То есть, ну да, это синтетика, но что делать без нее никак. И теперь сейчас у нас еще таких 3 пункта будет, уже более практических. Я покажу вам на Ване. Что, Ванюш? Мне нудно. Ваню, сейчас будешь участвовать в видео, будем делать массаж. Ванька занудился. Итак, у нас осталось 3 пункта, они будут уже более практические. Это будет вибрационный массаж, это будет растирание и это будет разработка легких. И давайте начнем с первого. Это вибрационный массаж, он мега помогает. Я не знаю, почему многие врачи не говорят об этом, почему они сразу пытаются прописать кучу каких-то таблеток, кучу микстур, если можно просто в течение нескольких дней делать вибрационный массаж, и вы просто не поверите, насколько он действенный. То есть это реально облегчает жизнь и ребенку, и родителю. Он делается очень легко, он делается очень быстро. Чем больше раз в день его делать, тем более быстрее вы увидите эффект. То есть он способствует отхаркиванию вот этой мокроты, вот этой слизи, и ребенку становится реально легче намного. Но этот массаж можно делать только тогда, когда у ребеночка нет температуры. Это очень важно запомнить. Итак, сейчас я на Ванюшке покажу, как мы это делаем. И я такой массаж делала и Мише. Вот. Еще раз вам говорю, что просто, если вы не знаете о таком массаже, просто запомните, потому что он бомба. Итак, вибрационный массаж. Попа должна быть на поверхности, она должна быть выше головы, хотя бы немного. Ванюш, не бей ножками, пожалуйста. Вот. Идеальный вариант — это просто подложить под попу подушку. Далее ребеночек ложится и вытягивает ручки вдоль. Вот так, вдоль, вытягивай.
общем, руки должны быть вытянуты, и мы приступаем к массажу. Массаж очень легкий, то есть просто кончиками пальцев, вот этими подушечками мы ведем вот так вот от серединки спинки к шее. Вот так вот. Во многих вариантах этого массажа есть еще используют похлопывающие движения, но эти похлопывающие движения должны быть очень-очень легкими, потому что мы все-таки должны рассчитывать свою силу, так как мы взрослые, а детки наши малыши, чтобы, не дай бог, не навредить. Поэтому вот этот вариант поглаживания снизу вверх мне нравится намного больше. Итак, мы делаем 2-3 минутки. Да, Манюш? И опять же 5-10 раз в день. Вот сколько есть возможность сделать такой массажик. Чем дольше, тем лучше. Чем больше раз. Вот, да, ты хрипушечка моя. Давай, давай. Все, я уже не буду. Ну так легонечко, легонечко. Давай, просто гладим, гладим, гладим. Все, когда 2 минутки прошло, нужно ребеночка усадить и попросить, чтобы он покашлял. Ванюш, садись. Вот, Ваня как бы балуется, потому что уже у него мокрота не выходит, она вся уже вышла. Все, вот, да. Вань, все, не выдавливай из себя. Вот, но когда у него было очень много там слизи, он кашлял прям вот конкретно, и вот все, если вдруг ребенок может прокашляться и вот это все выплюнуть, это будет вообще идеально. Далее, утром и вечером во время бронхита мы обязательно делаем растирание. Опять же, если нет температуры, если есть температура, никакие виды массажа, не парить ноги, не растирать деток нельзя ни в коем случае. Как только спадает температура, все, можно приступать к прогреванию легких. Я обычно использую Доктор Мом. Почему я люблю его? Потому что здесь очень натуральный состав. Я вот даже вам сейчас прочитаю. Здесь ментол, здесь камфора, здесь масло скипидара, здесь масло эвкалипта, мускатное масло и парафин белый. Все, больше в составе ничего нет. То есть вот такую мазюку согревающую можно даже самим сделать, потому что тут вот пишут и состав прям, как бы, ну, в Украине продается такой Доктор Мом, его купить не проблема, он довольно-таки бюджетный. А в России, в Казахстане, не знаю, девочки, вдруг чего, то я же говорю, можно попробовать просто сделать такой же кремчик. Ну, на самом деле, можно любой крем использовать, любую мазь для растирки. Главное, чтобы она подходила вашим деткам по возрасту, да, то есть вот это, например, от года можно использовать. И главное, чтобы у ваших деток не было аллергии на какой-то из компонентов. Вот, утром и вечером я просто делаю вот такой вот разогревающий массаж и втираю вот этот Доктор Мом до того, пока не почувствую очень-очень сильное тепло вот в районе спинки. И растираю я только сзади, спереди я не трогаю эту зону вообще. Ну, растирание я провожу обычно, ничего особенного, просто беру немного согревающей мази и втираю ее. Делаю это до того, пока не впитается мазь и не почувствую я такое очень теплое тепло. Манюш, тебе становится уже тепло? Да. Я уже тоже чувствую, как руке моей тепло. После таких растираний желательно, чтобы ребеночек полежал и что-то тепленькое ему нужно одеть, какую-то кофточку или платочек тепленький, чтобы вот это место согреть. Все, Ванюш, молодец, умничка. Вот, и следующий, последний пункт, тоже мега эффективный, это разработка легких при помощи баклажки обычной 1,5-литровой. Нам нужна обычная бутылка, 1,5-литровая, можно 2-литровая. Нужно налить ее практически полностью, заполнить ее водой и всунуть и в эту бутылочку опустить трубочку. Где взять трубочку? Это у меня
от капельницы трубочка, вот, потому что трубка должна быть очень длинная, она должна доставать до самого низа, вот, и вот система от капельницы очень хорошо подходит. Вот эта трубка, не смотрите на нее, не думайте, что она грязная, она чистая, просто, ну, когда-то мы ее использовали для других целей, но я ее хорошенько помыла. Вот такая, если у вас толстая есть, она тоже может пригодиться. Но в принципе от капельницы тоже нормальная штучка. Что нужно делать? Ребенку просто нужно дуть воздух и пускать пузыри. Мне кажется, это отличное занятие для детей. Все дети любят, многие, делать при помощи трубочек в стакане вот эти бульбы. Вот. И вот это вот занятие очень им нравится, очень их веселит и заодно очень полезно и разрабатывает легкие. Опять же, чем больше раз в день ребенок будет дуть в эти трубочки, тем лучше. То есть таким образом легкие будут лучше работать, и вот эта слизь, мокрота будет вырабатываться сама по себе. И можно дуть еще воздушные шарики, но не знаю, у нас в Украине, например, такие шарики, что я даже их надуть не могу, то есть они настолько плотные, а ребенок так подавно не надует, вот поэтому вот это вот хорошая альтернатива. Я в маленькую. Вот его долго дует. Дуй. Вот такие вот способы. Еще раз повторю, что я не доктор, я не врач. Я рассказываю вам только то, что я попробовала на своих детях, на своем личном опыте и то, что работает на них. Поэтому, если вам было это видео полезным, если информация вам понравилась, обязательно поставьте лайк. Если вы не знали о таких способах, о таких методах, напишите, пожалуйста, об этом в комментарии. И тут же напишите, как спасаетесь от бронхита, от кашля вы. Ну и, конечно же, до встречи в новых видео. Я желаю всем быть здоровыми и, конечно же, берегите себя и своих деток, да и вообще всех своих родных, друзей и знакомых.